трудолюбивый, целеустремленный, был предан своему виду спорту, греко-римской борьбе, был всегда примером в работе, всегда горел работой, не давал себе покоя и покоя другим. Значит, сделал очень много, воспитал очень большую плеяду классных спортсменов, мастеров спорта, чемпионов Украины, призеров и чемпионов Советского Союза. Очень много учеников также занимали ключевые и занимают ключевые позиции в государстве. Народные депутаты, начальники больших предприятий, то есть врачи, учителя. Много подготовил, тренировал сборную училища связи военного и артиллерийского училища. Также с его, под его руководством тренировались офицеры, стали защитниками нашего государства.